I think back on these times and the dreams we left behind. I'll be glad, 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I'll look and see your face. You were right there for me. In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am there you'll be. And I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it through. Композиция великолепно звучит, и интересное проявляется читание. В предыдущем треке мы видели благодарность сына к отцу. Здесь мы видим благодарность или дочери к отцу. Но тут больше, мне кажется, все-таки дочери, потому что мечты... И плюс, как бы, ты меня создал. Такое интересное сочетание. Два трека породили, да? То есть, нам музыка показывает благодарность души в интерпретации себя, проявления как мужчины, а затем как женщины. И то, как эта благодарность проявляется к Создателю через любовь сына к отцу и через любовь дочери к отцу. Потому что здесь вот эти есть строчки, которые показывают, что любовь именно к отцу. Ты ясно показал мне, что означает почувствовать небо в своих руках. И я всегда буду помнить всю силу, что ты дал мне. Твоя любовь помогла мне преодолеть все это. О, я так много тебе должна. Ты был там лишь для меня.
То есть как раз проявляется тот посыл, который был в первой композиции под названием «Света ты, Делис», когда создатель, а в той интерпретации отец, сказал, что «я посвящу тебе всю свою жизнь». И вот здесь есть осознание того, что отец мог бы этого не делать, но он был там, он приходил, он находил время, возможно, жертвовал чем-то другим в своей жизни, если мы рассматриваем в аспекте взаимоотношений дочери и отца. Если мы смотрим в аспекте создателя, то мы уже видели позицию, я ее подробно рассказал в композиции «Свет», как создатель передает свою любовь. Затем мы увидели благодарность сына, души как сына, и затем мы вот сейчас с вами ощутили благодарность души как дочери.